بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Я долго думал над тем, стоит ли мне затевать то, что я намереваюсь сделать. Уже неоднократно порываясь сделать это, я себя сдерживал по разного рода причинам. Но в конечном счете я принял решение, что дальше так не должно продолжаться. Я решил развенчать миф под названием Артем Плата, друг ингушского народа. Артема Плата пригласили в Совет Эйпов, как известно. Там мы вручили ему благодарственное письмо. До этого правозащитная организация Ингушетии, которую возглавляет Муцольгов Магомед, ему вручила грамоту. И это создало определенный ореол вокруг этого человека. Человека, который не желает нам того, чего нам желает Всевышний Аллах. Всевышний Аллах нам желает свободы от власти неверных. Он же, в свою очередь, делает все для того, чтобы эту власть укоренить в нашем сознании. Поэтому дальше терпеть я его не собираюсь и начну рубрику, серию, скажем так, видео развенчаний, посвященных ему. Сегодня мы будем говорить о том, что он сказал в адрес Комитета ингушской независимости на фоне событий в Палестине. Он нас обвинил в том, что мы являемся лицемерами по отношению к Палестине и палестинскому народу. Это первое, чему я сегодня буду возражать. Для начала мы посмотрим, что конкретно сказал Артем Плата по этому поводу. Смотрим. Я не знаю, как вы относитесь, есть такой блогер Абу Кавказ, такой парень, Аушев у него фамилия. И вот он тоже меня назвал агентом влияния, но при этом он говорит, я его никогда не смотрю. А сам, после того, как я заявил, что у всех вас будут проблемы, как только закончится спецоперация, что вы выступали против России и хотели, чтобы Ингушетия вышла из состава, он открестился теперь и говорит, что никакого отношения к национальному вот этому комитету экстремистскому не имеет. Типа, это все ерунда, там уже ничего не получится и так далее. Ну и плюс показали они себя, когда в Палестине начались вот эти трагичные события. Никто из них ничего не сказал. А более того, те чечкирийцы, которые против меня, они еще Израиль поддержали. Здесь я хочу, конечно, сказать, что Артем не буквально нас назвал лицемерами. Но сказанное им это однозначно подразумевает. Потому что если бы мы были таковыми, какими он нас описал, мы были бы лицемерами. Но сейчас мы посмотрим, что мы говорили и что мы, главное, делали в отношении Палестины и палестинского народа. Приступаем. Итак, 7 октября 2023 года. Начало нынешнего конфликта. На официальной странице комитета выставлена следующая публикация. Комитет ингушской независимости выражает поддержку угнетенному народу Палестины в борьбе за свободу и независимость. Мы решительно осуждаем любой колониализм и насилие над мирными людьми. Считаем, что ответственность за происходящее сегодня несет правительство Нетаньяху. Проводимая ястребами его кабинета политика методичного террора в отношении палестинцев и оккупация их территории не может быть оправдана никакими соображениями. Приведенная выше карта является наглядной иллюстрацией происходящего. Все остальное является лишь производной от притеснения. Напомним, что Израиль намеренно игнорирует резолюцию Совбеза ООН о прекращении насильственной оккупации территории Палестины. Кин, 7 октября 2023 года. Буквально на следующий день на своем канале мы пишем. Руководство Комитета ингушской независимости проводит переговоры с представителями украинского истеблишмента в связи с эскалацией насилия в оккупированной Палестине. Причина нашей обеспокоенности кроется в однобокости подхода, который демонстрирует большая часть украинских политиков в данном конфликте. Мы считаем, что односторонняя и предвзятая интерпретация столь комплексной проблемы
как палестино-израильское противостояние вредит имиджу украинского народа в арабо-мусульманском мире в целом, а равно играет на руку кремлевским пропагандистам. Задетыми оказываются и религиозные братские чувства мусульман, принявших сторону Украины в конфликте с Россией. Мы призываем наших партнеров к благоразумию и сдержанности в высказываниях. Справедливость не должна превратиться в ту цену, которую мы должны будем уплатить за нашу и вашу свободу. Кин, 8 октября 2023 года. Через 9 дней после этого заявления наши люди встретились с представителями украинской власти. И через день после этого мы сделали соответствующую публикацию по этому поводу, в которой говорится: 17 октября в Киеве состоялась встреча руководства Комитета ингушской независимости с министром Государственной службы этнополитики и свободы совести Украины Виктором Еленским. Представители Комитета ингушской независимости выразили свое несогласие с позицией целого ряда украинских политиков по вопросу палестинско-израильского конфликта. Руководитель комитета Ансар Гаркхо сказал: «Мы считаем, что подобная позиция противоречит принципам гуманизма и идет вразрез с украинской позицией, неоднократно выраженной в голосованиях ООН против незаконной оккупации палестинских земель. Также это негативно влияет на взаимоотношения между исламским миром, в частности, народами Кавказа и украинским государством. Отдельно был поднят вопрос об участившихся случаях исламофобии в украинских социальных сетях, активно поддерживаемых российскими ботафермами, нацеленными на разжигание конфликта между Украиной и исламским миром. Комитет ингушской независимости, 18 октября 2023 года». Затем, 29 октября 2023 года, мы делаем следующую публикацию. Комитет ингушской независимости предоставил гуманитарную помощь жителям осажденной Газы, находящимся под бомбардировкой преступного израильского режима. Мы доставили продукты, медицинские препараты и передали денежные средства нуждающимся, чтобы облегчить страдания наших братьев и сестер в это тяжелое время. 31 год назад, 30 октября 1992 года, ингушский народ оказался перед лицом страшной агрессии со стороны Российской Федерации и поддерживаемых ею осетинских террористов в оккупированном пригородном районе. Мы просим Аллаха принять эту милостыню от имени жертв той страшной трагедии. Да поможет Всевышний Аллах всем угнетенным. Аминь. Ингушский народ с вами. Здесь я хотел бы сделать несколько акцентов. Хочу обратить внимание на то, что мы смогли доставить гуманитарку в Газу в то время, когда еще мало кому это удавалось. Также я хотел бы обратить внимание на то, что открыто функционирующие ингушские фонды и взявшие под опеку это марионеточное правительство Ингушетии смогли собрать и отправить гуманитарку значительно позже нас. При этом, кстати, я до сих пор не видел видео доказательств того, что собранная ингушами помощь туда действительно дошла. Это не значит, что этого нету, таких доказательств, просто я их до сих пор не видел. А я же сейчас предоставляю доказательства того, что наша, организованная нами гуманитарная помощь дошла до места назначения. И вы сейчас увидите видео доказательства к этому. Ассаляму алейкум. Сегодня 26 октября 2023 года, 20-й день нападения на Газу. Мы занимаемся раздачей продовольственной помощи для пострадавших семей. Данную помощь предоставили представители Комитета ингушской независимости. Это наши братья с Кавказа. Как вы знаете, Газа блокирована со всех сторон и подвергается ежедневным атакам. Нет ни электричества, ни топлива, люди находятся в чудовищных бытовых условиях.
Мы благодарны вам за помощь и надеемся на вашу продолжительную поддержку, чтобы попытаться по мере необходимости облегчить тяжелое положение в блокадной Газе. И также просим, чтобы вы молились за ваших братьев и сестер в Палестине. Да благословит вас Аллах и воздаст вам всем наилучшим. Ну и, наконец, последнее. Комитет ингушской независимости предоставил вторую партию гуманитарной помощи жителям осажденного сектора Газа. Мы доставили продукты, медицинские препараты и передали денежные средства раненым, чтобы облегчить страдания наших братьев и сестер в это тяжелое время. Комитет ингушской независимости решительно осуждает преступные действия Израиля в отношении жителей сектора Газа и квалифицирует их как военные преступления против мирного населения. Да поможет Всевышний Аллах всем угнетенным. Аминь. Ингушский народ с вами. Кин, 3 декабря 2023 года. В этой публикации мы предоставили 4-минутный видеоролик. Я сделаю показательную нарезку из него в виде нескольких десятков секунд для наглядности. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Это помощь оказана ингушами, чеченцами, дагестанцами и братьями со всего Кавказа при помощи Комитета ингушской независимости. Да воздаст вам Аллах благом. Вот так себя ведут мужчины, Артем. А мужеподобные люди делают громкие заявления, говоря о том, что они правдивы, не будучи правдивыми. Поэтому исправляйся, и, может быть, дальше я с каким-то большим уважением буду тебе оппонировать. На этом завершаю. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, братья и сестры. До следующих встреч.